Купил дополнительный джойстик PS4 модель. И с самого начала заметил, что вибра работает не так, как на родном. Вот когда вибрирует, что-то внутри потрескивается. Разобрал его. 4 винта. Открывается. Главное отключить шлейф, не порвать. Аккуратно. Вот вибра. В общем, посмотрел, что трясется. Трясется батарейка с пластиной, на которой стоит батарейка. Под пластиной прям были белые налеты от того, как трется она об плату. Вот весь этот бутерброд прижимается черной поролонкой вот такой. Вот что я сделал. Я взял вот такой клей. Он как резиновый, то есть отойдет легко. Капнул под пластинку несколько капель и капнул под батарейку несколько капель. 5, наверное. Все собрал это дело и поставил на место. Теперь ничего не трясется.